Пробую тут на готовность курочку. Бульончик жирненький такой, наваристый. А Тайсон с таким нетерпением ждет. Когда же курочка? Вот Тайсон вообще обожает. У него аж от курочки глаза на лоб вылазят. Да, Динка тоже любит. Но Тайсон вообще всю жизнь, помню, обожал эту курицу вареную. Курочка сварится, а вечером после прогулки собак покормлю курочкой. Иди, мои собаки. Вон какой наваристый бульончик. Ух! Какая у нас смачная курица получилась. Я туда еще шейки куриные забросил, чтобы посочнее было. Посытнее. А из бульона сварил, значит, себе кашу геркулесовую. Ну что, погнали? Сейчас разложу пополам все. Ужинать буду, да, собачки? Ой, пахнет чем-то, пахнет, да? Тайшин, обожаешь курочку? Кушайте. Ай, молодцы. Друзья, спасибо вам большое за переводы. Собашки наслаждаются курочкой. Вашей курочкой. Утром пошел, взял курочку и творог. Творог днем дал, а курочку вот на вечер. Джинка, ты прям как этот. Блин, как в прорву все. Прямая кишка. Как мясорубка. Тайсон еще не на. Тайсон только эти шейки две схомячил, а ты уже всю миску слопала. Ай, как вкусно, да? Тайсона в рот залазит, через брыли все вылазит. Любимая тазиковская вареная курица. Жинка, как настоящая хозяюшка, сразу моет за собой посуду. Тайсон никак не соберет там. Смотри, сейчас через за борт выпадет, Джинка съест. О! Эти Джинки достался. Маленький кусочек тазиковской курочки. Такая хитрая Зина. Ты очень хитрая, да, Зиночка? Все? Тайсон, скажи спасибо. Джина? Молодцы.